Доброе утро, я Ирина Лисовская, салон Каменов, и сегодня хочу рассказать вам про новинку в печах чешской компании Romatop. Это модель Burgas. Мы ее 3 месяца ждали, и хочу рассказать вам, наконец-то она к нам приехала, и хочу рассказать, почему же я выбрала именно ее на стенд. Буду говорить в ключе 3 моментов, которые сподвигли меня выбрать именно эту модель. Это ее дизайн, а именно про внешний вид и про сам камень талькохлорид. Эта модель может быть просто в металле, в керамике, в песчанике, но мы выбрали именно в талькохлориде, почему я сейчас расскажу. Также про ее габариты и технические возможности как отопительного прибора. Это тоже было важным моментом, потому что я перед тем, как ее заказывать, всячески отложила на разных печах высоты, ширину, глубину, для того, чтобы понимать, как она будет выглядеть, и это был осознанный выбор. И в третьем контексте бюджета, который нужно потратить не только на саму печь, а и на ее монтаж. Первый момент – это дизайн, то есть выбирали ее с точки зрения дизайна, чтобы она выглядела как полноценный камин. То есть это одна из самых больших моделей в линейке Romatop, то есть больших в плане соотношения ширины, глубины, высоты. И, соответственно, выбрала ее в теплоемком камне, потому что это талькохлорид, горная порода. Это уникальный материал. В основном самые большие залежи этой руды, этого минерала в Финляндии. Финны вообще восторгаются этим камнем и считают его народным. Также есть, в принципе, добывают его на других континентах, но в меньшей мере. Все-таки большей частью в Финляндии это считается национальным камнем. Что хочу сказать про сам материал. Он долговечный, надежный, он не растрескивается, он экологически чистый. И мне кажется, приятно осознавать, что это сотворила природа, и у вас в доме действительно что-то натуральное, добытое где-то в карьерах Финляндии. И когда горит огонь и теплый камень, который может очень долго давать температуру. Касательно габаритов, высота этого камина 1,18 м. При этом, если брать ширину, это 75 с хвостиком 76, и глубина 50 с половиной. Если говорить о ширине большей части каминов стандартных, да, то это где-то 50, 52, 47 бывает. То есть этот камин, он действительно раза в полтора шире, чем стандартные печи. Касательно самой печи, вы можете посмотреть, я сильно подробно не буду рассказывать, потому что есть аналогичный обзор, более подробный на печь Эвера. Я оставлю его, ссылку на него. Печь выполнена из металла, имеет панорамную дверь, тоже просто металлическая стальная рама, то есть нет вот такой шелкографии, и открывается в бок, достаточно большая по ширине камера горения. Внутри она футирована шамотом, шамотный дымовой зуб. Воздух, большая часть подается на стекло и на очистку стекла и на горение сверху. Вторая часть через вот эти отверстия по задней стенке подается в камеру горения. И вот через чугунное дно есть прорези, и маленькая часть воздуха подается через зольник. Основная регулировка выполняется этим регулятором. Есть значок меньше, больше, и вы регулируете подачу воздуха. Сюда задвинули зольник. Если говорить о технической части, то эта модель за счет того, что у нее больше камера горения, достаточно высокая КПД, 83 практически процента. Закладку дров рекомендует производитель в номинальном режиме топить от 2 до 3 килограмм дров в час.
Соответственно, эта модель, в отличие от базовых остальных моделей в линейке Ramatop, большинство моделей имеет мощность от 2 до 6 киловатт, в среднем это 5-4, то эта модель и в своих заявленных характеристиках это от 4 практически до 10 киловатт. То есть 10 киловатт, 8-10 киловатт это практически каминная топка. Средняя номинальная, ну, то есть номинальная ее мощность рабочая это 7,5 киловатт. То есть, когда вы приобретаете такой камин, вы должны понимать, что это практически каминная топка небольшого размера по габаритам, то есть это полноценный камин, и желательно, чтобы у вас была площадь помещения не 20 метров квадратных, ну, хотя бы метров 40, а то и 50-60 для такого камина, потому что иначе вам будет очень-очень жарко. Опять-таки, учитывая мощность камина и габариты, нужно заглядывать в таблицу, когда вы монтируете, например, сами или планируете расположить мебель рядышком, то заявленное расстояние, оно всегда указано в таблице, в технических характеристиках к этой модели. То есть, если там в большинстве печей сбоку производитель не рекомендует ставить горючие материалы там на расстоянии 20 сантиметров, ну, в среднем, то в этой модели рекомендованное, то есть минимальное расстояние до горючих материалов по бокам это 35 сантиметров. Соответственно, спереди, как у большинства каминов, это 80 сантиметров, а желательно 1,5 метра, чтобы у вас было от стекла до горючих материалов, чтобы рядом ничего такого горючего не стояло. Ну, собственно, это все, что хотела вам сказать, что печь достаточно мощная, эффективная, с высоким КПД, и действительно печь классная. И теперь касательно бюджета, который необходимо потратить на эту модель. Эта модель, она бывает в нескольких вариантах. Просто металл, это самая базовая, недорогая. Это стоимость на нынешний день, это 64 тысячи гривен. Я напишу эквивалент вам в евро. Это стартовая цена этой модели в металле, отделка декор металл. Дальше идет средний вариант, это песчаник, либо теплоемкий камень. По-моему, если не ошибаюсь, это 74 или 5 тысяч гривен. И самый дорогой вариант – это керамика. Вы можете выбрать цвет этой керамики. Стоимость такой печи будет 79 тысяч гривен. То есть, грубо, это 65-79, в зависимости от модификации, от отделки стоит эта печь. Дальше вам необходим дымоход. Если у вас есть кирпичная шахта, то качественная нержавейка 321 марка стали, в зависимости от высоты дымохода, с работами, с монтажом, с доставкой печи, в среднем выйдет 20-25 тысяч гривен. На сегодняшний день где-то ориентировочно так, но опять-таки все считается индивидуально, рассматривается индивидуально. Если у вас нет дымохода, можно сделать наружный дымоход, сделать заднее подключение. Сейчас покажу вам, специально в комплекте идет заглушка из камня для того, чтобы сделать заднее подключение к дымоходу. Если у вас, опять-таки, можно сделать и верхнее подключение, и наружный дымоход. Если наружный дымоход, в зависимости от его, конечно, высоты, делайте из хорошей стали. И опять-таки, в зависимости от того, из чего сделан у вас дом, но в среднем этот дымоход с монтажом совсем может обойтись вам от 40 до 60 тысяч гривен, в зависимости от того, деревянный дом у вас или нет, и какая высота дымохода. Но опять-таки, где территориально находится объект. Где-то такой бюджет, соответственно, как бы вы, если делать отдельно камин, то с монтажом, с дымоходом, с отделкой вам дополнительно необходимо будет потратить, кроме дымохода, который большего сечения, он потянет больше денег. Кроме этого, вам необходимо будет потратить деньги на качественную изоляцию и потом на финишную отделку и какой-то декор. В итоге, если делать с такой мощностью камин, он где-то выйдет в 1,5-2 раза дороже, чем взять готовое решение и наслаждаться красивым видом. Если вам необходима помощь в расчетах, в подборе печей, каминов, обращайтесь к нам в салон, мы с радостью вам поможем.